Одна из причин храпа – слабость мышц подъязычной области. Нужно эти мышцы укрепить и проработать подъязычную кость, которая играет роль опоры для языка. Сделаем первое упражнение. Как можно дальше высовываем язык вперед. Тянемся языком вперед, делаем 10 раз. Второе упражнение. Прижимаем язык максимально к твердому небу и скользим корнями языка от основания неба вперед к передним зубам. Делаем так 10 раз. Представьте, что вы делаете массаж неба, скользя языком по нему. Если упражнения даются тяжело, то мышцы, скорее всего, атрофированы. Приглашаю вас на онлайн-курс «Как избавиться от храпа за 3 недели», чтобы вы добились ощутимых результатов.